Дортмунд против Баварии. Эту игру ждали. Это действительно очень большой матч. И он уже начался. Такие матчи действительно сопровождает серьезный медийный шум. От них очень многого ждут болельщики. И действительно, на такое принципиальное противостояние команды по-особому настраиваются. У таких матчей совершенно другой эмоциональный фон. И обычно такие игры не разочаровывают. Санчо. Марко Ройс. Роберт Левандовский. Дортмунд против Баварии. Эту игру ждали. Это действительно очень большой матч. И он уже начался. Такие матчи действительно сопровождает серьезный медийный шум. От них очень многого ждут болельщики. И действительно, на такое принципиальное противостояние команды по-особому настраиваются. У таких матчей совершенно другой эмоциональный фон. И обычно такие игры не разочаровывают. Санчо. Марко Ройс. Роберт Левандовский. Дортмунд против Баварии. Эту игру ждали. Это действительно очень большой матч. И он уже начался. Такие матчи действительно сопровождает серьезный медийный шум. От них очень многого ждут болельщики. И действительно, на такое принципиальное противостояние команды по-особому настраиваются. У таких матчей совершенно другой эмоциональный фон. И обычно такие игры не разочаровывают. Санчо. Марко Ройс. Роберт Левандовский. Дортмунд против Баварии. Эту игру ждали. Это действительно очень большой матч. И он уже начался. Такие матчи действительно сопровождает серьезный медийный шум. От них очень многого ждут болельщики. И действительно, на такое принципиальное противостояние команды по-особому настраиваются. У таких матчей совершенно другой эмоциональный фон. И обычно такие игры не разочаровывают. Санчо. Марко Ройс. Роберт Левандовский.
Европа, Дортмунд против Баварии. Эту игру ждали, это действительно очень большой матч, и он уже начался. Такие матчи действительно сопровождает серьезный медийный шум, от них очень многого ждут болельщики. И действительно, на такое принципиальное противостояние команды по-особому настраиваются. У таких матчей совершенно другой эмоциональный фон, и обычно такие игры не разочаровывают. Санчо. Марко Ройс. Роберт Левандовский.